Привет, хлопцы! Сегодня у нас Ford Escape с задними суппортами, в принципе, кросера и прочие американцы, пиндосы и всякое такое, как избавиться от всех этих стуков в задние суппорта. Как боремся мы с этим. Вот выработка. И колодка, когда стоит в этой выработке, она барабанит вместе с суппортом. Нам надо сейчас вот это зачистить. И все это, короче, и все это наварить и заболгарить. Поехали. На всех американцев, подчеркиваю. Escape гибридный, отсоединяем аккумулятор, клемму. Для удобства, конечно, лучше снять диск. Но я его снимать не буду. Такая масса у меня кончена. Сварка не моя. Важно, чтобы эта плоскость была ровненькая. Вот это и вот здесь. Так, мне неудобно из-за камеры. Так, о, наварил болгар. Важно, чтобы эта плоскость была и вот это, и вот это, и вот это, две плоские. Чтобы когда колодочка у нас, когда она у нас вот так, у нее не было шансов на то, чтобы она бывает в эту ямку попадает и нужно больше усилия. Такая педаль. Вот. Конечно, тут уже выработка. Надо наварить, наверное, потому что сюда до жопы моя сварка. Да, надо на колодке наварить. Убрать, так сказать, вот эту всю. Сейчас я заварю. И поскольку у нас эти плоскости ровные, мы вот здесь вот наварили, да, ставим, примеряем. Должна быть ровненько, ровненько, вообще отлично. Вот она ни вверх, ни вниз греметь не будет. Соответственно, делаем вот это. Это у нас внутренняя. Вот. Как бы это нормально, поэтому это ни хера она не нормальная. Вот отличие всех этих американцев, ну и некоторых европейцев от всех японцев, у японцев здесь лежит с нержавейки такая пластиночка. Можно ее тоже заколхозить, и тогда здесь не будет выбиваться. О, четко. А, это за много. Все, и тогда не будет. Конечно, лучше поменять колодки. Но хозяин этой машины купил такой ремкомплект. Эта пружинка, типа там надо что-то сверлить, но она никаким боком не становится. Ну, не хочет. Физически ее тяжело здесь поставить. Типа она как бы классная, но у японцев, чем мне нравится, в частности у Honda, здесь колодки ставятся, здесь такая штучка. Тоже она давит на низы и давит на суппорт. И оно все взаимно так держит. Но мы сейчас заменим вот эти вот направляйки. Конечно, пальцы лучше бы заменить. Толще поставить, потому что они с выработкой.
Но, бляха, у нас их сейчас нету. О, плотненько. А еще здесь усядется. Да, заменим, помажем. Думаю, будет ходить. Не первый раз делаем. Поэтому, господа, у кого стучат задние суппорта, можете приехать ко мне. И не надо с Америки. О, вот этот вот ремкомплект. Это суппорта АТЕ, в частности. АТЕ, Bosch, Bendix, все эти конторы, все у нас есть. Все стоит копейки. Ну или сами, в принципе. Можно что хочешь сделать. Поэтому сейчас поставим. В идеале, конечно, колодки новые, но они хорошие, походят еще. Тем более хорошего производителя. Raibestos. Ладно. Не стучит вообще, мертвый. Мертвый. О, четенько. Гамно американское. Все. Лыжная горнолыжная маска решает любые вопросы. Безопасность прежде всего. Все, суппорт починили. Сейчас на второй звоним, отдаем хорошему человеку тачку, пусть наслаждается. У кого стучат суппорта, делайте сами. Все, пока.